шкипер? Не думаешь, что для звания уже не время? У нас не было выбора, Шепард. Ты сам знаешь, другого пути нет. И для меня ты навсегда останешься шкипером. О, капитан, мой капитан. Сначала Альфред Теннисон, теперь Уолт Уитман. Ты полна сюрпризов. Папа любил всех этих сентиментальных поэтов, а мама предпочитала Сильвию Плат. Я не красноречива, Шепард. Другие могут сказать лучше то, что я имею в виду. Мы мятежники. Летим на похищенном корабле в самую враждебную систему галактики. Не могу винить Совет за то, что он назвал нас безрассудными и агрессивными. Совсем недавно ты винила бы только их. С тех пор, как я на борту, мне многое пришлось пересмотреть. Смерть скроет все. Но до конца успеем мы подвиг благородный совершить. Людей с богами бившихся достойный. Мы еще попадем домой, Шепард. Я верю, ты нас выведешь. О, капитан, мой капитан. Смотришь на меня и видишь только мой ранг? Нет, я вижу сильного и страстного мужчину с великолепной задницей. Устав этого не одобряет, сам знаешь. Ты готов иметь дело с последствиями? Я всю жизнь за что-то сражаюсь, так что пришлось о многом забыть. И все это время мне ни разу не казалось, что я стою того, за что дерусь. Мне с тобой хорошо. Останься сегодня со мной, Эш. Храбрые слова, Шепард. Я люблю храбрых. Заткнись и двигай сюда. А ты заставь. Ну что ж, похоже, мы нашли еще один способ делать зарядку. Вы мне опять дерзите, сержант. Думаю, мы снова займемся вашей физподготовкой. Что? Как мне доказать, что я в отличной форме, шкипер? Мостик капитану Шепарду. Мы в 5 минутах от Мюри-транслятора. Дела зовут. Поднимайтесь на мостик, шкипер. Пришла пора заняться другими орудиями. Эй, Шепард, что бы там ни случилось, я хочу сказать... Нет, знаешь что? Я ничего не скажу. Если ты захочешь это услышать, тебе придется вернуться ко мне.